Добрый вечер, дорогие телезрители. В эфире республиканского телеканала «Якутия-24». Старая добрая программа «Один из нас», которую вот уже на протяжении многих-многих лет с огромным удовольствием веду я, журналист Дмитрий Аргунов. И у нас сегодня особый гость, особый не в плане того, что это зампред правительства республики, но человек, который, наверное, владеет всей информацией касаемо проблемы всепланетарного масштаба, которая становится все более актуальной последние дни. Речь идет о 7-й волне ковида. 7-й в рамках планетарного отчета. Да? Здравствуйте, Ольга Валерьевна. Здравствуйте. И у нас как бы сложилась традиция. Перед первой волной, которая у нас пришла в Якутию в 2020 году, в марте, мы встречались с Ольгой Валерьевной, мы встречались в промежуточный этап. Я спрашивал мне, почему Ольга Валерьевна, будучи руководителем, то есть, вспомним Чапаева фильм Бабочкина, да, командир должен возглавлять штаб. Пошли в красную зону. В принципе, наработано за эти 2,5 года достаточно опыта, достаточно умений, навыков для того, чтобы встретить возможно завершение вот этой пандемии, хвост, как утверждают многие эксперты, во всеоружии. Давайте, Ольга, мы начнем с того, что чем будет отличаться вот надвигающаяся волна ковида от того, что мы ждали с огромным страхом, невидением, незнанием в марте 2020 года? Безусловно, это вообще две разные ситуации. И, наверное, было такое мое выражение, которое было практически 2,5 года назад. Мы, получив ковид, будем понимать и должны осознавать, что мы живем в другое время. Мы действительно живем в другое время, перестроено, и это, в общем-то, выражение, оно действительно в реальности сегодня уже получило свое воплощение. У нас перестроена система здравоохранения для того, чтобы машина, значит, как вы сказали, заведена, для того, чтобы в том числе сегодня воспринимать и 7-ю волну ковида. У нас готовы медики, готовы медучреждения, готова база вакцинальная, а самое главное, готово население. И если ранее все-таки был определенного рода страх перед неизведанным, да, то я считаю, что нам всем вместе, в том числе и со средствами массовой информации, в том числе и благодаря НВК Саха, да, нам удалось все-таки провести достаточно четкую позицию, довести до позицию руководства республики, главы республики Саха-Якутия о сохранении спокойствия, о необходимости, значит, беспокойства о своем здоровье. И я думаю, что за эти 2,5 года мы получили уже не только результат такой вот организационной системы здравоохранения, мы получили другого гражданина по отношению к своему здоровью. Уже для сегодня ни у кого не вызывает вопросов необходимость вакцинации. Ни у кого не вызывает вопросов, для чего это необходимо. Ни у кого не вызывает вопросов наличия масок, соблюдения требований, дезинфекции и соблюдения вообще всех необходимых позиций для того, чтобы с вирусом жить дальше. Будучи руководителем социального сектора в деятельности правительства, Ольга Валерьевна, начнем с того, что вот 7-я волна у нас, возможно, это не 7-я волна как таковая, да, но всплеск заболеваний в Вилюйском районе, который отметили все источники, он послужил как бы звоночком таким, что расслабляться не стоит. Да, действительно, да. Мы отслеживали, мониторили ситуацию, мы не прекращали мониторить ситуацию. В республике до сих пор не снят режим повышенной готовности. Мы обсуждали с главой республики данный вопрос, было принято решение не снимать режима повышенной готовности. Это дает нам возможность, во-первых, обязывает нас мониторить ежедневно ситуацию. Вилюйск оказался для нас новым кейсом, можно так сказать, да, с точки зрения того, что мы подобного рода групповых заболеваний не наблюдали уже достаточно давно. Кроме того, их не наблюдали на подготовленной группе и на группе, именно подготовленной к восприятию, да, уже этого вируса. Кроме того, значит, соответственно, там все условия созданы для того, чтобы непосредственно его вообще не допустить. Тем не менее, заболевание пришло. Сегодня мы также продолжаем, по алгоритму четко отрабатываем, но продолжаем смотреть, в каких условиях он все-таки появился.
Да. Может быть, еще необходимо изменить стандарты по расположению людей, увеличить количество людей на оказание помощи, еще минимизировать контакты, да, потому что, в принципе, у нас социальных учреждений достаточно. Сохранив, так сказать, вот эту вот свободную зону от ковида там в практически весь период тех волн, да, вот сейчас мы ее получили. Выводы, конечно, делает и министр труда Волкова, и, соответственно, руководитель учреждения Андреев для того, чтобы, значит, понять, что же произошло. Уроки извлечены. Уроки извлечены, конечно. Мы понимаем, что схема, по которой мы работали ранее, то, что она не дала сбоев, это однозначно, значит, есть где-то какой-то еще недостаток, будем его выявлять. Я служу ведь своего рода таким ретранслятором общественного мнения, людских вопросов, которые задают обычные люди. Ольга Валерьевна, как руководитель, плановая медицина, она будет ли претерпевать какие-то ограничения в связи с ростом заболеваний все-таки? Плановая медицина никаких ограничений на настоящий момент, исходя из того, что происходит, претерпевать не будет. Значит, есть более усиленные ограничения возникнуть в наших больницах с точки зрения соблюдения масочного режима. Поэтому при посещении больниц, значит, будет предлагаться все-таки всем больным, независимо от того, планово они пришли или пришли, значит, с каким-то заболеванием, ну, я имею в виду любые дни, любое посещение больницы, это, естественно, масочный режим. Угу. Масочный режим. Масочный вот режим. То, что вчера глава рекомендовал в рекомендательном характере группам риска рекомендуется масочный режим, ну, не самоизоляция, а, скажем, воздерживаться от посещения людских мест. Соблюдать все правила. Я думаю, что вообще группам риска нужно, во-первых, группам риска мы сегодня, чтобы было понимание, кого мы относим к группам риска, они у нас делятся на две большие категории. Да? Это первая группа риска. Это те, кто в силу заболевания не может поставить вакцину и защититься. Да? И, соответственно, те, кто по убеждениям не вакцинируется. Это те люди, которые у нас сегодня находятся в тяжелом положении. И сегодня каждое утро это подтверждает мне руководитель значит, учреждения Якутской республиканской клинической больницы. Да? Сегодня у нас, например, занято в реанимации 4 места. Все 4 пациента находятся на неинвазивном ИВЛ. И все 4 пациента являются невакцинированными из групп риска. Вот почему глава сегодня говорит, если вы попали в группу риска по причине серьезных заболеваний и не вакцинировались, или вы не вакцинировались в силу собственных убеждений, то, пожалуйста, соблюдайте масочный режим. То есть соблюдайте меры безопасности и меньше ходите в пространство, где много народа. Потому что в любом случае вот история вот такая. Ну, я не говорю компанейщины, но каких-либо экстраординарных мер организации деятельности здравоохранения в части оказания помощи людям, которые подхватили инфекцию, не будет. Я так понимаю. А мы пока не видим для этого оснований. Несмотря на рост, который мы сегодня видим непосредственно, мы пока не видим оснований для каких-то таких более серьезных масштабных значит, мероприятий. Да? Это сегодняшний день. Соответственно, будем также наблюдать за волной, как она себя будет вести, и в зависимости от нагрузки на наши учреждения. Нам ни в коей мере сегодня нельзя уже больше останавливать плановую помощь. Нам нельзя останавливать диспансеризацию. Чем сегодня сложнее ситуация, чем была на первой волне. Да? Если на первых волнах мы не имели больных, которые уже имеют последствия ковида, то сейчас мы имеем уже и больных с последствием ковида. То есть количество оборачиваемости людей в наших поликлиниках оно увеличивается, и, соответственно, в том числе за счет ковидных больных, которые переболели ранее. Поэтому, соответственно, значит, у нас перестройка своя идет. Пока оснований для экстраординарных мер мы не видим. Как же с выплатами? Что касается выплат, все медицинские работники, работающие сегодня в красных зонах и работающие с ковидом, очень четко уже понимают, что те нагрузки и те значит, лишения, за которые были значит, непосредственно эти выплаты обозначены, да, они, безусловно, уже сошли на нет. Да, то есть уже нет проживания вне семьи.
Да, значит, нет каких-то таких вот... Есть, во-первых, защита в виде вакцины, ну, то есть они провакцинированы. Есть более серьезная защита и с точки зрения обмундирования и всего остального. Поэтому, вот как и говорит сегодня министр здравоохранения Российской Федерации, это будет доплата в последующем как за работу с инфекционным заболеванием. То есть ситуация, когда, помните, 20-й год, да, лето и так далее, со всех концов страны несутся там крики о помощи, рваные СИЗы и так далее, нехватка масок. Всего этого нет, несмотря на санкции, несмотря на все. Всего этого нет. Мы в достаточно большом объеме и по лекарствам, мы в достаточно большом объеме по... Ведь очень много производства открылось за этот период. Мы уже не настолько зависимы от Китая. Мы потом одновременно везде это не происходило, да? Как мы попали на первую волну тогда, когда просто не понимали даже, что такое, значит, вот этот вот колба для взятия ПЦР. То есть сегодня уже есть понимание, как это происходит. Вот. Поэтому этого у нас достаточно. Так же, как и достаточно лекарств, которым лечат ковид. Угу. Мы также будем продолжать его лечить ковид бесплатно. Смотрим, я еще раз тоже как бы умные или в кавычках умные мысли транслирую. Да? Ведь у нас что принято? Вот те сложности, те определенный дефицит чего-либо и так далее у нас сейчас принято связывать со специальной военной операцией. Да? Но ведь многие вещи, которые вот сейчас проявились, они начались еще в 2020 году, еще в 2019 году, когда была нарушена мировая логистика. Китай встал, и мы видели, что творилось, да, начиная от тапочек, заканчивая высокотехнологическими какими-то вещами, просто пропали с рынка. Китай не мог это предложить физически, он сидел в локдауне. А сейчас перестройка опять экономик в тех странах, которые являются ключевыми, это в первую очередь Китайская Народная Республика, она перестроилась, и весь вот этот негативный аспект, он не то чтобы сошел на нет, он нивелировался в плане того, что все-таки можно найти, все-таки можно достать и так далее, и так далее. Вот здесь нужно обратить внимание на то, что на первых волнах ковида, да, как бы в большей степени на экономическую составляющую, почему нет, например, СИЗов, масок, почему нет лекарств, на них, по сути дела, с точки зрения экономики никто не смотрел. Все смотрели на работу врачей, справляются они или не справляются, все смотрели на систему учреждений здравоохранения. Но на самом деле, действительно, ведь мы оказались в ситуации тогда, когда встал Китай. И, соответственно, сразу пошло замещение. Помните, да, первую волну, когда мы понимали, что не успеет, например, мы не успеем сделать собственное производство, и такие идеи тоже были, и часть линий у нас открылась в последующем. Но для того, чтобы разрешить эту ситуацию, что сделали? Мы призвали шить маски. И мы эту ситуацию уже как бы прошли для себя. То есть мы знаем, какой возможен вариант развития событий. Как только стали появляться уже как больше производства, в том числе по стране, этого достаточно стало. То есть китайское было замещено, по сути. Да? То есть вот эти вот экономические рычаги и решения, они тоже принимались. И, в общем-то, в том числе и с точки зрения помощи предпринимателям, да, значит, с точки зрения того, что ведь часть же предпринимательского бизнеса очень хорошо пережило ковид, как бы пандемию за счет перехода на дистант. Да, за счет учебы, работы через удаленные способы. Да, часть, которая не смогла удержаться, да, там были тоже разные ситуации. Да. Нет ни одного состоявшегося бизнеса, который бы от пандемии пострадал. Он быстро перестраивался. Начинающиеся бизнесы, да, им было сложнее. Конечно, если это новый бизнес, вот он на выплату кредит, закрывается, например, торговый центр, да, естественно, возникают определенного рода сложности. То есть экономических решений тоже было много, но они как будто бы оказывались немножечко на втором плане. Нежели проблемы здравоохранения. Нежели чем проблемы здравоохранения. Все в общей степени говорили о необходимости, как лечить ковид, почему лечат ковид. Обратите внимание, в течение 2,5 лет постоянно говорили о двух вещах. О российской фармакологии, да, о российской вакцине, о российских лекарствах. Лекарства появлялись, и они, естественно, как бы появлялись на рынке и закупались. Пишут много о дефиците «Спутник Лайт». Действительно, да, возникла проблема с дефицитом сейчас «Спутника Лайт». Сказать, что в республике нет «Спутника Лайт» вообще, в республике, я не могу.
Значит, наличие спутника Лайта, оно у нас в каждой больнице разное. У кого-то нет, у кого-то есть. Поэтому в целом в республике спутник Лайт есть. Но я хочу обратить внимание, что и как бы и сама иду по этому же принципу. Ревакцинацию нужно проводить двухкомпонентной вакциной. Она То есть спутник первый? Спутник второй. На самом деле очень многие пишут то, что по качеству вакцин. Да? Сейчас же пошли данные о том, что новосибирская, к сожалению, вакцина она показала наименьшую эффективность по сравнению с остальными двумя. То есть это Ковивак и Спутником. Да? Спутник у нас показывает максимально 76% эффективности, опережая и Модерну, опережая Pfizer. То есть, в принципе, в этой части мы впереди планеты всей. Просто людей, которые, еще раз говорю, много времени уделяют, ведь до сих пор людей беспокоит ковид. Да? Я до сих пор вижу на улицах людей, затянутых в маски, одетых в перчатки, вполне молодых людей. И это не тренд такой, который вот на расшитые маски у молодежи пошел. Это тренд того, что видно, что человек боится. Боится выйти на улицу. В этой связи есть вопрос стоит таким образом. Спутник Ви, он создавался от совершенно иного вируса, чем мы сейчас получаем. Идет кентавр. И сейчас разновидностями омикрона, которые кодируются 5 там, или какими еще цифрами. Это же совершенно другое. Когда будет, как вы думаете, возможно, не по адресу, да, но как человек, который еще раз в теме, который человек курирует отрасль, когда появится, когда предложит российская промышленность модернизированные вакцины от омикрона? Давайте я сразу говорю, да, как Дмитрий, ты совершенно правильно сказал о том, что ты задал вопрос не по адресу, а просто как человеку, владеющему определенным родом информации. Да, я выскажу свое мнение. Сегодня я буду ссылаться на позицию экспертов. Я считаю, что и соглашусь с позицией, которую высказывают сегодня эксперты федерального уровня, о том, что все-таки модернизированная вакцина является назальная вакцина. Назальная. То есть она уже есть? А назальная вакцина, да, сегодня речь идет о ее более массовом производстве и, соответственно, о возможности ее получения, в том числе и на территории Республики Саха-Якутия. Да, вакцин было много. Да, были разные периоды, в том числе и тогда, когда у нас стояли очереди, а вакцины не было в республике, потому что в целом производство не успевало справляться. Да? И такую ситуацию мы тоже пережили. Об эффективности вакцин, наверное, можно будет говорить позже. Все-таки позже. Пока еще рано. Да, это вот такая голая цифра, которая есть. Пока еще рано говорить. На территории республики были и как спутник, так и вакцина РПН, да, то есть вектор. И мы вакцинировались. И я думаю, что количество наших сохраненных жизней говорит о том, что мы поступали правильно. Здесь позиция главы была очень четкая, правильный путь на вакцинацию. Он об этом постоянно говорит как о необходимости сохранения своих жизней. Это важно. Я думаю, пример многих ломов, которые в кадре вакцинировались, они призывали своих, не то чтобы сограждан каких-то абстрактных, да, а призывали своих, показывали пример своим родственникам, друзьям, да, знакомым, которые на виду, которые вот так вот руки пожимают. Это, наверное, очень хороший пример, в том числе и глава публично вакцинировался. Наверное, все-таки нужно, я как просто размышляю, да, нужно вести и на этом этапе тоже показать пример ревакцинации, показать пример того, что ты ответственно относишься к своему здоровью. Ведь говорит о том, что случилось 24 февраля, и коронавирус полностью сошел на нет. Мы не имеем права морального. Он с нами. Он однозначно с нами, он никуда не делся. Это не медиа накачанный грипп. Слишком много знакомых умерло, слишком много знакомых пострадало через это, прошло через реанимацию и так далее. Мы просто морального права не имеем говорить, что это была накачанная, что кто-то опрыскивал там и так далее, и так далее. Это вирус, с которым нам жить. Это вот, это то существо, условно говоря, да, в кавычках, с которым жить в стране и нам всем по условиям, по новым, и он во многом изменил нашу жизнь. Я не раз говорила о том, что это война, с которой мы не вернемся прежними. Поэтому сегодня и одевают маски. Сегодня я тоже вижу, что люди появились в городе в перчатках, и это правильно. Поэтому я вижу, значит, вот своего рода уже и в магазинах, да, уже стараются и сами
предприниматели без всяких там отдельных указаний, да, говорить о том, что, ребят, давайте оденем маски. Потому что мы такое решение приняли по учреждениям соцзащиты, которые принимают людей. Давайте оденем маски. Ну, не надо подвергать себя, людей, давайте их оденем. В этом ничего нет страшного. Это способ, который нам помогал уменьшить. И сейчас мы уже говорим не о том, что выдержит ли система здравоохранения, да? Мы говорим действительно о сохраненных жизнях. Поэтому... Вернемся к логистике, да, Ольга Валерьевна, немножко. Все-таки у нас логистические вещи, они очень тесно переплетаются, начиная с начала пандемии. У нас есть еще сейчас режим санкций, который коллективный Запад ввел против нашей страны, избирательно. Да? В этих условиях обеспечение учреждений здравоохранения высокотехнологичными вещами, оно сохранится на прежнем уровне? Какие вот шаги предпринимаются и на республиканском уровне для того, чтобы было все? Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев сразу же после введения санкций поставил перед нами задачи следующего характера. Прежде всего, проинвентаризировать все медицинское оборудование, которое есть на территории республики во всех учреждениях, посмотреть прочность и запас, значит, этого оборудования, исходя из того, что производители есть, в том числе и недружественных стран. Начнем с этого. Эту инвентаризацию мы провели. Соответственно, значит, кроме того, просмотреть запасы непосредственно всех лекарственных препаратов относительно тех или иных групп, в том числе, где производителем не является Российская Федерация. На настоящий момент мы видим полную картину как базу данных. Мы видим благодаря маркировке лекарств продвижение всех лекарств на территории республики. И, соответственно, до конца года мы в полном объеме упакованы. Я думаю, что остатки еще перейдут и на 2023 год. Значит, все меры для замены как комплектующих, так и расходных материалов, они принимаются достаточно четко и понятно на уровне, прежде всего, главных врачей. У нас сейчас идет акция, которая организована, значит, по реализации гранта фонда президента Российской Федерации, значит, связанная с донорством. Да? Культурный год донорства мы на территории республики. Вот вчера при осуществлении этой акции я спросила главного врача станции переливания крови, какой у нас запас прочности с точки зрения именно расходника и оборудования, которое есть. Этот вопрос я задаю всем главным врачам. Запас медицинской прочности на будущее для того, чтобы обеспечить услуги такие, которые есть. Станция переливания крови на 5 лет. То есть, соответственно, организационно через 2 года мы уже будем смотреть по необходимости замене оборудования, например, какого-то, которое на рынке появится в большем объеме для того, чтобы в единой системе работать. То есть экстренная служба, скажем так, минимум на 3 года, хотя у вас прозвучало 5. 5, да, я сказала 5. Я имею в виду, да, что через 3 года мы будем понимать, значит, на что меняем. Если вообще ситуация, пока она для нас такого варианта лайт, то есть никаких таких вот страхов нет, мы видим годовой запас, мы видим переходящий остаток, как по расходнику, так по всему остальному. Да, в некоторых больницах начинают возникать вопросы, но одной из задач, которые сразу ставили, когда санкции шли, да, как бы это вариант, условно говоря, первый по плану 1, идем как по плановой помощи, насколько хватает вот этого запаса. Вариант Б, значит, приостанавливаем плановую помощь, ну и как бы выделяем уже для того, чтобы этого расходника хватило. Мы идем по плану А. То есть никаких сдвижек у нас не было. И там, и там. И там, и там. Угу. Да. С кислородом что? С кислородом ковид дал возможность провести практически полную инвентаризацию кислородной базы на территории Республики Саха-Якутия. Ни для кого не секрет, что до 2019 года вся страна использовала технический кислород при осуществлении медицинских манипуляций. Да. С 2019 года технический кислород внесен в реестр лекарственных препаратов. И для его использования необходимо пролицензировать производство, на котором он производится. Естественно, с 2019 года мы понимали, что у нас практически нет ни одного медицинского учреждения на территории республики, которое само производит кислород. То есть весь кислород у нас был привозной. Это либо Хабаровск, либо, значит, работали с Жатаем, либо работали с Лорпом. Вот. Сейчас, благодаря вот условиям, которые произошли по ковиду, быстрым поставкам, нам удалось практически все медицинские учреждения оборудовать собственной кислородной базой. То есть ковид подтолкнул нас к исполнению вот этого постановления 2019 года.
Триггер такой, да? Триггер. Вот реальный триггер. Триггер, как он явился не только триггером для этой темы, да, но и триггером по оснащению таким оборудованием, как компьютерный томограф. То есть у нас, например, сегодня компьютерные томографы есть, ну, чего не было на самом начале. Вот если там прочитать какие-то выступления, например, тех же депутатов в 2019 году, да, вот Алена, значит, Атласова ставила вопрос: в Горном должен быть КТ. Ну, вот по нормативам в Горненской центральной районной больнице он не может быть. ковид, тем не менее, нас подтолкнул к тому, что КТ должно быть в Горном, КТ есть в Горном, КТ есть в Горном, КТ есть в Намцах, значит, КТ есть в Хангаласском, но оно чуть-чуть раньше, чем ковид. Но вот эти вот... И вокруг города Якутска, да, у нас без КТ остались только севера. Ну, то есть начинаем в том числе уже ставить и более серьезное оборудование. Это тоже триггер. Ок, а с кадрами? КТ хорошо есть, а люди-то Кадры, есть, которые... Конечно, да, как бы сразу обучают. То есть, ну, мало того, что производители нам очень хорошо всегда помогают в обучении кадров, и кадров лечь. Ну, вот я хочу привести, почему намский пример, да. У нас есть в Намцах, значит, один из старейших рентгенологов республики. В ковид он приходил и помогал читать снимки на вот новом КТ. То есть как бы он уже давно у нас ушедший на пенсию, он приходил, смотрел, и как бы это... В общем-то, такое вот с кадрами все нормально. С кадрами все нормально. Телемедицина помогает ли в аспектах? Помогает. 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 Нам есть чем гордиться, и мы об этом говорим. Во время Дней Республики в Татарстане нас показывают образцовую больницу в Татарстане и говорят: вот посмотрите, мы используем искусственный интеллект для того, чтобы выявлять ковид. Значит, вместе со мной коллеги там с других субъектов Российской Федерации, да, они как раз в это время находились там. Я спокойно реагирую, значит, и тут, значит, прекрасно понимаю, что татары показывают нашу разработку, сделанную нашим технопарком. Я так аккуратно говорю: ну да, мы с ней тоже работаем, но это наша разработка нашего технопарка. Да. Что это дало возможность? Вот система, которую нам глава очень четко поставила, быстрота и доступность. Да, как бы на КТ делался снимок, частично он читался искусственным интеллектом, он уходил через Архимед, мы его получали в любом районе республики. Еще раз к логистике, да, потому что все-таки это в нынешних условиях это очень-очень важные вещи. У нас ведь свет не сошелся клином на Сименсе, на General Electric. Я просто вчера смотрел ролик Китайской Олимпиады 22 года, ну, одна из, то есть демонстрация мощи, технологической мощи Китая. Да? В принципе же у нас есть рынки Юго-Восточной Азии. Корея не до конца отказалась от, скажем, контактов с нами, в том числе и бизнес-контактов. Да? В принципе, насколько азиатский рынок, он заменит все вот это технологическое могущество коллективного Запада? Технологическое могущество коллективного Запада, оно слегка преувеличено. Да, отчасти. Да. Безусловно, есть лекарства, которые там, они вот эксклюзиву по Западу, а все остальные, они, в общем-то, производятся в том числе и в России, но и в Азиатско-Тихоокеанском регионе. Да. Ведь вопрос не в том, что здесь слово логистика. Да. Вопрос в том, что это препарат, который включен в метод рекомендаций Минздрава Российской Федерации. То есть мы будем покупать препараты только те, которые разрешены в России, которые имеют соответствие так же, как оборудование. Есть регистрационное удостоверение, мы его берем. Есть в клинических рекомендациях лекарства, мы его будем брать. Если его нет, даже если он есть на рынке и предлагается на рынке, да, лечить его медицинских организаций не допускается. То есть здесь вот такая история. И поэтому она, вот эта вот логистика, это даже, ну, с точки зрения там, покупать значит, что-то в Китае или в Корее, она в большей степени связана с нашими нормативами и стандартами оказания медицинской помощи. Хорошо. Вот мы смотрим статистику, я как обозреватель тоже как бы вынужден следить и за этой статистикой тоже. Да? У нас идет заболевание по Питеру, по Москве, центральным регионам. Дальний Восток традиционно немножко отстает. То есть мы немножко законсервированы. Да? Статистика у нас немножко лучше. Сколько времени у нас есть для того, чтобы... У нас уже нет времени. Уже нет времени. Нет времени, а Якутия на Дальнем Востоке всегда в силу вот этих вот наших очень высокого уровня миграционных процессов внутренних, которые происходят, мы всегда шли на уровне с Москвой и с
Значит, мы четко понимали, вот Москва, через 2 недели у нас будет аналогичная ситуация. И мы опять это четко видим, прослеживаем, графики накладываем и, соответственно, мониторим ситуацию. А вначале это вызывало некие вопросы, в том числе и у контролирующих органов, да, что же такое в Якутии происходит. И, значит, к нам отправляли целые там бригады Роспотребнадзора Российской Федерации, Минздрава Российской Федерации. И выясняли, ну что же такое в Якутии, что вы там не доделываете такого, что... На миллион населения у вас Да, что вы идете вместе с Москвой. Угу. Да, как бы. И, значит, каждый раз они приезжали и говорили, а вы все делаете правильно. То есть у вас нет ничего такого, чтобы вы делали неправильно. То есть у вас совершенно головой принятые, четко выверенные меры, там, уровень сохранения спокойствия, там, вплоть до вот, психологического состояния врачей проверяли. Да? Значит, соответственно, как бы вот мы такие. И вот уже на крайних совещаниях по итогам 6-й волны со стороны РПН Российской Федерации прозвучала наконец-то мысль, а давайте мы их изучим. Сейчас начнется изучение, мы тогда поймем, почему. Для себя мы понимаем, вот это нам практика говорит о том, что мы очень много передвигаемся, очень много общаемся с друг другом. В отличие от всех остальных. Общительные такие? Мы очень общительные. Мы очень общительные, мы очень много двигаемся. Вот у нас сейчас дети улетели там в лагерь, да, там вчера улетели. Ну, мы не сидим на месте, мы двигаемся через реку. Посмотрите, да, что происходит на паромах. Это вот как раз показатель того, что не потому что постоянно идет передвижение. Не потому что там летний период какой-то короткий, да, как бы. Мы просто больше стали двигаться. Очень высокий уровень мобильности. Ну и всегда был, кстати. Наверное, очень хорошо, что общество, не только врачи, которые вот выгоранию подвергались, да, не только те, которые в красных зонах работали, в целом все общество вот с весны текущего года получило такую передышку. Да. Мы справились с их. Да. Справились с их. Мы смогли полноценно общаться со своими коллегами, друзьями, знакомыми, родственниками. И вот эта передышка наверняка какой-то психологический очень прилив энергии придал, который без всякого сомнения поможет поддержать все те усилия органов здравоохранения, которые нацелены еще раз на спасение максимального количества жизней. Да, конечно. Для здравоохранения это количество сохраненных жизней. И, безусловно, эта передышка, она нужна была. И хорошо, что у нас сложилось, и она прям прошла на низких цифрах. Мы мониторили. Нельзя сказать, да, что у нас там взлет пошел после СЭХа. Это неправда. Да, как после барагонцев, я бы сказал. И после барагонцев он не пошел, да? То есть как бы он пошел немножечко в большей степени, наверное, недели через 1,5. То есть тот взлет, который мы видим с точки зрения коек, с точки зрения тяжести заболеваний и так далее. Вот. Поэтому в любом случае люди, которые из групп риска, да, вот они должны немножечко себя беречь больше, чем все остальные. Тем не менее, я говорю всегда, и глава республики тоже держит эту же позицию, да, не изучены последствия ковида до конца. Не изучены. Никакого штампа. Ни дельты, ни омикрона, ни того, который ходит сейчас. А у нас сейчас ходит не кентавр, а подвид омикрона. Об этом говорила Маргарита Игнатьева на оперативных штабах у нас. Последствия неизвестны. Вот здесь для нас сейчас это важно. Наука должна отработать, чтобы вовремя эти вопросы снимать. Именно последствия ковида вообще. Любого штамма. Поэтому нужно соблюдать меры. Угу. Ну, последствия мы, еще раз говорю, у нас достаточно печально. Человек вроде бы оправился, но не прошло недели, месяца, человек, оказывается, подверг организм такой нагрузке, с которым в режиме восстановления организм просто не справился, человек ушел. Да? Или совсем молодые дети, юность, подростки, они получают тяжелейшее поражение определенных органов, да? В частности, нервной системы. Есть такие опыты тоже. Как бы вот эта традиционно русская авось пронесет, которому подвержены очень... Я народонаселение оцениваю очень трезво. Я вижу, что определенная часть населения, она достаточно серьезно относится, какая-то пронесет. Третья говорит, распылять. То есть сейчас все самолеты отправили
на Украину, поэтому сейчас распылять не будут. Такие мнения тоже есть. То есть... Ну, вы знаете, я рада, что их меньше. Их все стало меньше, по крайней мере, не приходится вот этот ковидный нигилизм так сильно преодолевать. Ведь мы же его прям преодолевали. Преодолевали усилиями, собственными эмоциями, уговариванием. Мы всех уговаривали, мы просили. Где-то с кого-то требовали, кого-то обязывали. Но власть всегда была открыта и просила, чтобы их услышали. Именно просила, а в некоторых моментах требовал. Если вы работаете с людьми, вы должны быть вакцинированы, у вас нет другого выхода. Это сегодня требование такое, да, для того, чтобы сохраниться. Что касается последствий, каждый, кто переболел ковидом, ну, практически, да, вот весь круг людей, которые, например, вокруг меня, они точно говорят о том, что да, я что-то стал забывать, да, у меня волосы выпадают. Угу. Да? То есть все говорят о неких последствиях. Это видимые только последствия? Это только видимые последствия. Это реально видимые последствия. Почему мы сегодня говорим о диспансеризации? Почему мы говорим и нацеливаем врачей, несмотря на то, что они устали? Несмотря на то, что они, конечно, молодцы, они отстояли ковид. Но сейчас необходимо четко провести диспансеризацию. Не диспансеризацию на бумаге, да? Для тех, кто прошел ковид, углубленную диспансеризацию. Как хотите называйте. Для кого-то это новое модное слово чекап, для кого-то это просто диспансеризация. Не относите диспансеризации как формальной истории. Да? И у нас нужно сказать, что система реабилитации, которую мы запустили сразу, она уже свой результат тоже дает. По крайней мере, люди, которые после тяжелых форм прошли реабилитацию, даже просто по вот такому восстановлению организма, они сейчас легче переносят заболевания другого характера. Я, кстати, очень, ну не то что благодарен, это работа такая, да, я просто отмечаю, что очень хорошо были поставлены формы реабилитации отдельных слоев граждан, да, которые перенесли ковид в республиканских профилактических учреждениях. Это очень хорошая работа, за которую реально делают вот так. Это правда. Да. Правда, и очереди у нас и сейчас. Это объективная такая Нет, это так и есть. Оценка. Недавно мне позвонили с Алдана и говорят о том, что вот вы знаете, тут не очень довольны тем, что происходит в Абалахском санатории. Да? А я сегодня понимаю, что Абалахский санаторий, да, как бы их коллектив сделал просто геройские шаги. В тех условиях, в которых они находятся, и не вчера они оказались в таких условиях, а они уже давно, да, они очень многих спасли. Да? И поэтому как бы разные уже позиции уже у людей начинаются какие-то там уже к более высокому уровню качества реабилитации. Да, мы к нему будем стремиться. Но то, что в республике лучшая реабилитация, и реабилитироваться нужно там, где живешь, и той пищей, к которой ты привык, которая твоя родная, природная, это 100%. Это прописная истина. Это прописная истина. В Алтае вас не будут кормить жеребятиной для того, чтобы вы после ковида восстановились. Не будут, вы будете есть другое. Поэтому реабилитироваться, мое субъективное мнение, я уверена в этом, нужно на территории Якутии. Потому что вы будете делать то, где вы привыкли. Это важно. Немножко личный вопрос. Да? А что вы принимали, из чего состоял ваш рацион, что вы, не побоюсь этого слова, геройски отстояли вот эту вот ковидную вахту, да? Я никуда не ходила. Я просто ни с кем не общалась. Вокруг меня в течение 2,5 лет был очень ограниченный круг людей. Очень ограниченный круг людей. Как о брифинге? О брифинге. Мы, во-первых, на брифинге выходили в обязательном порядке с соблюдением, дистанции. Да? И вот это количество людей, я их могу там на пальцах сегодня пересчитать, которые возле меня находились. И поэтому как будто иногда казалось, что у нас многие даже смеялись, говорят, а почему секретариат Балабкиной не болеет? Да? Вы, наверное, там их чем-то колите, там экспериментируете. Нет. Потому что мы выходили с работы в 10 вечера и были в одном, не выходили за пределы большие, нигде не ходили ни на какие мероприятия, никуда не выезжали. Мы находились в одном месте. Наверное, изоляция. Угу. А как же красная зона, в которой вы все-таки были? Я одевала СИС.
То есть я одевала СИС, и главные врачи очень сильно, когда меня запускали в красную зону, очень сильно переживали. Меня точно так же, как и всех докторов, которые заходили в красную зону, заклеивали. Помните, Дырочки, да? Да, заклеивали, значит, этим Маски. маски. Все сделали так для того, чтобы я не заразилась. Как там дышится? Дышится. Дышится лучше, чем тем, кто заболел. Ну, да, скажем так, лучше перебдеть, чем Да. оказаться на ИВЛ, получается. Но зачем на его? Мгм. Вот у нас есть, я еще раз говорю, вчера вычитал очень много аналитики, очень много экспертных мнений. К сожалению, есть такой достаточно фаталистический подход в том, что те люди из группы риска, кому суждено было умереть, уже умерли. Поэтому будет немножко легче. Это на уровне, скажем так, федеральных экспертов дают такие оценки. Есть оптимистичный вполне в виде Владислава Жемчугова, который говорит, что надвигающийся кентавр – это природный вакцина, хвост пандемии, которая закроет уже все вопросы, и коронавирус превратится в банальный грипп. Я, в принципе, склонен, это же большие ученые мужи, это Альштейн говорит, в принципе, такого большого всплеска, как у нас было в январе, да, когда, не знаю, мировое количество заболевших за 3 миллиона переваливало, у нас сейчас порядка 800 идет. Да? То есть чуть-чуть такая надежда теплится, что надвигающаяся волна, она будет чуть-чуть мягче, чуть-чуть, возможно, щадяще отнесется к виду людскому, чем те волны, которые уже прошли. Ну, если вспомнить дельту, это же кошмар, что было. Дельта действительно была самым тяжелым вирусом, который собрал на себя все. Ну, скорее всего, да, все возможные мутации и так далее. Но обратили, наверное, внимание за 2,5 года для того, чтобы я достаточно часто получала претензии людей о том, что вы не медик, а рассуждаете на медицинскую тему. В реальности никто нигде не найдет у меня в рассуждениях, моих призывах ничего, что касается медицины. Да? Я никогда не говорила, чем лечить, как лечить, никогда не говорила о том, что такое антитела, да, и как вообще это происходит. Да? Мы находились в состоянии своего рода первооткрывателей в данном вопросе. Да? И поэтому и сейчас, как он пойдет по прогнозу, вот пока он идет легко. Мы понимаем, что у нас впереди приезд отпускников, выход детей в школы. Да? Очень аккуратно нам нужно подойти, чтобы понять, даст он вот более высокая контагиозность, быстро распространяется, это чувствуется. Но что из мутаций привезет и что добавится, вот это будет видно уже по состоянию людей. Пока мы видим вот картину, ту, о которой я сказала. Время покажет. Время покажет. Однозначно время покажет. Экспертов, я для экспертной оценки вообще условий пандемии и того, правильно ли поступала страна или нет, правильно ли мы поступали, да, я думаю, что лет 5. Это должна быть наука. Это реальная наука, которая и вирус более детально изучит и поймет. Ну, мне очень хочется надеяться, наверное, больше всех, да, мне как будто я устала от ковида, наверное, больше всех. Да, вот прям мне эти 5 букв начинают прям. Вот были ночные кошмары с ними связаны, да. Сейчас я хотя бы вот в разуме, да, в таком более ясно, можно так сказать, да, если по-человечески. И тоже более спокойно. Мне еще хочется, что наконец-то то, о чем меня предупреждали эпидемиологи с самого начала, что он пройдет вокруг мира и ослабеет, что это наступает. То есть вот я с самого начала задавала всем экспертам и специалистам здесь, когда это закончится. То есть где тот хвост, до которого мы доходим. Ну, говорят, это мировая история, это пандемия. Он должен обойти мир. Вот он обошел, собрал нам дельту, жесткую дельту. Да? Еще раз обошел более ослабленный омикрон. Да? Ну, сейчас подвиды омикрона. Надеемся, что это... Тенденция сохранится к ослаблению. Тенденция сохранится к ослаблению. Наверное. Ну, телевидение тоже вещь такая очень суеверная, да, и люди, работающие на телевидении, тоже суеверны. Не будем загадывать. Не будем загадывать, и мы ни разу этого не делали. Вот обратите внимание, мы же третий раз встречаемся, да, в пандемийный период. Мы не будем загадывать. Нужно просто заботиться о своем здоровье. Вот сейчас действительно смертность вообще в целом, да, по республике, она ушла в допандемийный уровень. То есть это очень хорошая тенденция. К сожалению, ковид свою роль играет, и он на 2-м месте после БСК.
БСК мы тоже сегодня делим. Часть возникла в том числе и постковидные сердечные заболевания. И, соответственно, часть — это история, которая связана просто с заболеванием, значит, сердечно-сосудистой системы. Поэтому сегодня и вновь в новом кардиоцентре мы будем все равно ломать эту тенденцию. Нам нужно однозначно снижать смертность от БСК, но мы не от болезни сердечно-сосудистой системы, но мы в очень сложной ситуации. У нас есть постковидные последствия, и база очень тяжелая. Спасибо, Ольга Валерьевна. Но я реально хочу надеяться, что не только республика, но и страна в целом, мир в целом, да, хотя у нас и отодвигают немножко, он вооружился за те 2,5 года пандемийные необходимыми знаниями, необходимыми мощностями, необходимыми, скажем так, наладил необходимые логистические цепочки для того, чтобы более грамотно в тактическом плане встретить вот этого коварного врага рода человеческого, да, и все-таки не поддаваясь панике, хотел бы призвать, да, не поддаваясь панике, просто обратить внимание еще раз на профилактику, на вакцинацию, на безопасность, на СИЗы, на все прочее, которое просто элементарно сохранит вам жизнь. Да, это так и есть. Спасибо. Спасибо. Это программа «Один из нас». Сегодня у нас в гостях была зампред правительства Якутии Ольга Валерьевна Балабкина. Увидимся ровно через неделю. Не болейте.